Так, подождите, друзья, прокладывая курс, плыть нам, как я уже сказал, 430 морских миль. И должны мы успеть это проплыть расстояние за 24 часа. И попробуем, да, немножко выбраться из этого шторма. Как мы сюда попали, непонятно. Так, у нас будет битва с пиратами. Так, полундра, свистать всех наверх. Ничего себе, может тут какие-то эти щупальцы. Отлично, судно в полном порядке, теперь осталось только пересчитать контейнеры и можно отправляться в путь. Так, сколько здесь? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Так, а почему 8? Должно быть 9 контейнеров. Где еще один? А, стоп, его Чич должен привезти. А где Чич? Опять опаздывает, что ли? Нет, Гош, не опаздывал, вот я уже приехал. Ну, может, немножко задержался. Так, все, сейчас взвесим контейнер и все готово. Так, Чич, давай, поторопись, осталось 10 минут, нам нужно отправляться в путь. Дорога-то ведь не близкая, нам нужно проплыть 430 морских миль. И надо успеть это сделать за сутки. 24 часа. Да, мы сегодня на 24 часа стали моряками. Да, Гош, круто, моряками мы еще не были. Чувствую, будет весело. Так, все, заехал. Где ставить контейнер? Слева, справа? Так, Чич, давай паркуйся, наверное, справа, ставь его. Надеюсь, он тут мешать не будет. Это ведь контейнер-прицеп. Да, Гош, понял, все, отцепляю, готово. Так, ой, а что это там сверху? Что это падает, Гош? А, Чич, это Бобик? А, Гуталин, Бобик? Стоп, а что они здесь делают? Гуталин, нас обнаружили. Давай быстрее, надо прятаться. Поздно, Бобик. Они нас увидели. Ваша Чич, привет. Давно не виделись. Вы тут куда-то на корабле плыть собрались, мы слышали. Мы просто хотим вместе с вами, ну вот, думали спрятаться в контейнере, ну, на контейнере, но не получилось. Так, Бобик, Гуталин, ну почему вы прятались? Могли бы просто сказать, что с нами хотите. Ну, да, мы тоже хотели так сначала попросить, но потом подумали, что ведь это путешествие там сложное, моряками быть не так уж и просто, и мы подумали, что будем вам мешать, вот поэтому решили спрятаться. Да, вы правы, моряками быть непросто. Ну ладно, так уж и быть, раз вы уже здесь, возьмем вас вместе с нами. Так, Бобик, Гуталин, давайте цепь надо убрать и отправляемся в путь. Да, хорошо, Гоша, вот эту цепь, правильно? Так, Бобик, помоги, я тут сам не справлюсь. Кстати, а кто мы будем по званию? Ну, у моряков есть звания, матрос там, боцман, или может быть юнга. Я, наверное, юнгой буду. А, ну и Бобик, мы же как бы еще не очень умеем быть моряками. Да, кстати, Гуталин, ты прав, надо придумать звание. Ну, мы с Чичем будем капитанами, а вы будете, наверное, нет, боцманами. Да, Бобик пусть будет боцман, а ты, Гуталин, будешь, ну, хочешь юнгой быть, потом мы тебя повысим до боцмана. Согласен? Да, Гош, хорошо, а ты дашь нам порулить кораблем? Давно хотел поуправлять немножко. Да, Гуталин, отличная идея, я тоже хочу поуправлять кораблем. Так, Бобик, Гуталин, подождите. На корабле должен быть порядок. Капитаном у нас будет Гоша. Да, я буду заместителем капитана, ну или помощник, да, я помощник капитана. Бобик, да, пусть будет боцманом. Он будет тут за порядком следить на корабле. А ты, Гуталин, ну, хочешь юнгой будешь, хочешь помощником боцмана, не знаю, есть такое звание. В общем, потом разберемся. Так, все, плывем. Ага, отлично, супер. Гош, как там дела у тебя? Так, подождите, друзья, прокладывая курс, плыть нам, как я уже сказал, 430 морских миль. И должны мы успеть это проплыть расстояние за 24 часа. Ну, надеюсь, получится, если надо идти со скоростью примерно 20 узлов в час. Так, Гош, подожди, каких узлов? Что-то связать нужно? Я веревку взял, да. Что нужно привязать? Сколько узлов? Так, не, Чич, ты не понял, нет. Узел — это морская скорость. Ну, матросы так обозначают. Ну, если мы ездим по дороге, у нас километры в час, то тут на воде скорость обозначается в узлах. А один узел — это 1 морская миля. Гош, какая морская миля? Что это такое? Объясни. Так, Чичи, морская миля — это расстояние. Скорость 1 узел — это 1852 метра в час.
Допустим, мы будем плыть со скоростью, ну пусть будет 10 узлов в час. И если переводить в метры, то это получается 18 520 метров в час. Или, если перевести в километры, 18,5 километров за час мы проплывем. А за 24 часа как раз и получится примерно 440, ну пусть 430 километров в час. Как раз то, что нам нужно. То есть среднюю скорость нам нужно держать 10 узлов в час. Гош, 10 узлов, ну это 18,5 километров в час, но это как-то медленно мы будем плыть. Мы ускоримся, потому что тут сухогруз, грузовой корабль. Но он плывет, мне кажется, побыстрее. Можно и 20 узлов, и 30 узлов в час разгоняться. Не, Чич, лучше не будем быстро разгоняться, потому что путь неразведанный, ну точнее мы по нему еще ни разу не ходили, и вдруг на пути где-то могут встретиться морские рифы или еще что-нибудь. Ну, на карте у меня все это отмечено. В общем, где-то будем замедляться, где-то немного ускоряться. Ну, давайте тогда держать среднюю скорость чуть больше. 12-15 узлов в час. Ну, плюс у нас еще и контейнеры, главное, чтобы они не упали за борт. Надо доставить весь груз в целости и сохранности. Так, все, полный вперед. Капитан Гоша, мы рассекаем морские волны со скоростью 32 узла в час. Заход солнца через 1 час 23 минуты. Поэтому предлагаю еще немного ускориться, держать скорость примерно 40-45 узлов в час. И, возможно, мы успеем зайти в гавань до захода солнца. Что, Чич, ты говоришь, ускориться еще немного? Так, а какую кнопку нажать? Нам просто капитан Гоша разрешил немножко порулить кораблем, но как ускоряться, я так и не понял. Так, здесь карта, здесь еще кнопки, цифры. Гуталин, ты знаешь, как ускоряться? Нет, Бобик, я не знаю. Спроси у Гоши. Так, Гош, как ускоряться? Так, нет, друзья, подождите. Чичи, 32 узла в час, да, нормальная скорость, но все-таки до захода солнца мы не успеем зайти в гавань, даже если будем идти со скоростью 50 узлов в час, потому что нам еще осталось проплыть 137 морских миль. Ну, в принципе, да, неплохо мы так ускорились. Ну, я думаю, через сколько... Нет, все-таки там надо будет сбросить скорость. Давайте не будем торопиться, да, хоть мы и приплывем, дойдем в гавань раньше времени. Ну, быстрее, чем за 24 часа, но все-таки лучше сильно не торопиться. Да, о, Гош, подожди. Если ты не хочешь сильно разгоняться, но у нас появилось, так сказать, дополнительное свободное время, предлагаю где-нибудь остановиться на каком-нибудь острове. Необитаемом острове. Гош, посмотри там на карту. Есть на пути у нас необитаемые острова? Так, чуть подожди, необитаемый остров, ну, звучит, конечно, интересно, но не знаю. Так, Гуталин, посмотри там справа на карте. Так, Гош, вот здесь на пути необитаемый остров. Ну, вроде бы что-то отмечено, так, вот эта точка. Не знаю, это остров? Ну, нет, хотя у нас на пути, ну, чуть-чуть надо правее будет взять. Так, правее, но лучше с пути нам не сходить, а то мы можем сбиться. Да, от курса нельзя отклоняться от курса. Так, ну что ж тогда... Нет, Чич, это, конечно, тоже идея, конечно, классная, но у нас ведь еще, ну, и груз есть. А если мы там где-то не сможем пришвартоваться до острова, ведь необитаемый, и там точно нету никакой нормальной гавани, порта точно нет, поэтому лучше так не рисковать. Вдруг мы там где-то на рифы налетим или сядем на мель. Да, у нас контейнеры, кстати, что там, порядок с ними? Так уж не пойму, какой-то шум. Что-то один контейнер упал за борт. А, нет, шучу, не упал. Ну, чуть-чуть он там съехал, вроде бы нормально. Не, ну ладно, Гош, тогда, если у нас такое ответственное задание, доставка груза, мы ведь грузовой корабль. Но в следующий раз давайте станем обычными моряками и отправимся просто в кругосветное путешествие по морям и океанам. И будем заплывать куда угодно. И на обитаемые острова, и на необитаемые, и не только на острова. Значит, хорошо, в следующий раз так и сделаем. Станем на целый месяц моряками. Полундра! Поднять все паруса! Гош, кажется, шторм начинается. Да, Чич, я вижу, но только не пойму, почему он начинается. Должно быть ведь все спокойно. Да, я смотрел прогноз погоды на целую неделю. По нашему маршруту, по нашему пути никаких штормов не должно быть. Так, а почему на панели не отмечено, что шторм?
Бобби, как там дела? Гош, я не знаю, ну вот какая-то красная точка мигает. Это шторм, значит? Так, да, все, теперь видно. Но почему нас заранее не предупредила о шторме? Воу! Вот это начинает качать. Так, выключайте все двигатели. Так, надо переждать шторм. Как мы сюда попали? Непонятно. Так, но мы же шли прямо по курсу. Никуда не отклонялись. Странно. Так, может быть, навигационная панель поломалась? Так, непонятно, но качает неплохо. Так, надеюсь, контейнеры там не упадут за борт. Так, или попробовать включить двигатель и проплыть через этот шторм. Так, какое-то грозовое облако сильно большое. Так, Бобби, Гуталин, посмотрите. Гош, подожди. Кажется, у меня морская болезнь. Так что держитесь. Так, Чич, какая еще морская болезнь? Не придумывай. Так, с контейнерами там. Посмотреть. Ну ладно, может и как-то привязать цепями? Чич, забьешься контейнерами? Да, Гош, не знаю, я же говорю, меня укачивать немного. Смотрю здесь на панель, но ничего не понимаю. А может быть, попробуем немножко отклониться от курса? Давайте запустим все двигатели. Да, Гуталин, давай, включай. Нет, сначала по одному. Первый двигатель. Немножко ускоряемся. Главное, против волны не идти. Так, и будем потихоньку ускоряться. Потом, Бобби, включай второй двигатель сразу. И попробуем, да, немножко ускориться и выбраться из этого шторма. Как мы сюда попали, непонятно. Так, Гош, я нажимаю, но двигатель почему-то не запускается. Поломался, что ли? Так, ладно, спокойно. Да, наверное, что-то с двигателем. Надо спуститься в машинный отсек, проверить. Так, ладно, я займусь двигателем. Да, но шторм усиливается. Так, мы уже, по-моему, мы отклоняемся от курса. Мы дрейфуем. Гош, что значит дрейфуем? Куда мы дрейфуем? Так, дрейфуем, это значит, у нас не работают двигатели, и нас несет течением и ветром. Мы отклоняемся от курса. Так, а навигация работает? Бобби, проверь. Вот что-то сигналы. Теряются сигнал, ничего не видно. Все, пропал наш маршрут. Путь не видно. Плывем, получается, наугад по течению. Чей, что ты там говорил про паруса? Похоже, они нам сейчас пригодятся. У нас же нет парусов, я забыл. Ну, может, по-быстрому я как-то сейчас сделаю паруса, поплывем. Весла еще можно приделать. Так, Гош, что делать будем? Чич, я не знаю. Тогда будем пережидать шторм. Надеюсь, он ненадолго. Так, не понял. А в чем дело? Шторм закончился, что ли, уже? Да, Гош, похоже на то. Все, отлично. Ну, наконец-то, 2 часа качаемся на волнах. Фу, так, Гош, подожди, а ты что, не рад, что ли, этому? Так, рад. Но почему так резко шторм заканчивается? Такого не бывает. Прям за 1 секунду. Так, стоп, а что это там впереди? Прямо по курсу. Какой-то корабль, что ли? Да, точно, это корабль. Парусный корабль. О, отлично, он нам поможет. Так, двигатели у нас до сих пор еще не заработали. Так, нет, Чич, подожди. Этот корабль какой-то странный. Он парусный. Что здесь делает парусный корабль? У нас же нормально обычные грузовые корабли только должны встречаться. Или танкер какой-нибудь, а это парусный... Что это было? Это выстрел, что ли, был? Или пушка? Или мне показалось? Да, Гош, что-то там сверкает, но непонятно. Ну да, парусный корабль. А может, это какой-то фрегат заблудился? Чич, откуда он заблудился? Из 18 века, что ли? Или 16-го? А, нет, стоп, подожди, Чич. Ты видишь флаг? А ну-ка, дай посмотри в бинокль. Это же пираты! Что, Гош, пираты? Ничего себе! Вот это да! Так, у нас будет битва с пиратами. Так, полундра! Свистать всех наверх! Так, Бобби, Гуталин, давайте, выкатывайте пушку. Идем на абордаж! Так, Чич, какая еще пушка? У нас нет пушек. Какой абордаж? Так, спокойно. Слушай мою команду. Так, Гош, двигатели. Давай, спускайся вниз.
Машина дел, запускай двигатели. Идем на таран. Сейчас мы немножко подвинем этот корабль с пиратами. Так, сейчас подожди, спокойно. Я не пойму, как он здесь появился. Да, мы немножко начинаем разгоняться. Так, все, заработали двигатели? Или идем по течению? Гош, непонятно, ну так, что-то пытаются завестись. Чуть-чуть, по чуть-чуть. Первый двигатель что-то вроде бы нормально запускается, но непонятно. То включается, то выключается. Так, Чечу, они продолжают стрелять из пушек. Не знаю, корабль сможет нас выдержать удары этих ядер. Так, бьются о борт. Так, главное, чтобы не было пробоины. А то мы сейчас тут пойдем ко дну, как Титаник. Так, Гош, ну Титаник на айсберг налетел, а мы с пиратами сражаемся. Так, стоп, где они? Давайте. Кто на меня? Так, Чечу, где ты? Стоп, подожди, а почему они вообще появились? Кстати, а какой у нас там флаг наверху находится? А, да, точно, Гош. У нас тут этот, ну, пиратский флаг тоже какой... А, мы тоже пираты, получается. Кстати. Так, подожди, а почему у нас пиратский флаг? Я же тебе сказал сделать, ну, наш нормальный, придумать флаг и прицепить наверх на флагшток. Ну да, Гоша. Ну я думал, не придумал и прицепил пиратский. Но у меня был только пиратский флаг, но я думал, ну хоть какой-нибудь флаг подойдет тоже. Так, подожди, наверное, он думает, что мы тоже пираты, и поэтому стреляет по нам. Так, быстрее убирай пиратский флаг. Все, Гош, я убрал пиратский флаг. Не знаю, поможет это или нет. Другой какой-нибудь прицепить? Нет, подожди, пока что ничего не цепляй. Смотрим на пиратов. Гош, мы что-то как-то ускоряемся, набираем обороты. Мы идем прямо на край, мы сейчас не уврежемся, сейчас будет столкновение. Так, куда не подожди. Все, успели. Ну, точнее, не успели. Исчез этот пиратский корабль. Наверное, он, да, увидел, что флаг наш пропал. Ну, в общем, мы перестали быть пиратами, получается. Пиратский флаг убрали, и он, наверное, исчез. Так, ну, а почему он исчез? Вообще, почему он появился? Это что, корабль-призрак, что ли, был? Да, точно, скорее. Ну, похоже на то. Пиратский корабль-призрак. Вот это да. А куда мы вообще попали? Мы 2 часа плыли непонятно куда, дрейфовали, сбились с курса. Да, шторм был сильный, но потом он резко закончился, и теперь где мы? Бобик, посмотри на карте. Навигация заработала? Не, Гош, ничего. Пока что никаких сигналов. Непонятно, где мы плывем. Гош, двигатели опять заглохли. Я не пойму, в чем дело. Они то включаются, то выключаются. Бобик, скорее всего, это из-за того, что мы перед штормом слишком быстро разогнались. Да, скорость была высокой, и из-за этого моторы перегрелись. Теперь им надо дать немножко отдохнуть, и пусть остынут минут 10 или 15. Да, я уже установил дополнительное охлаждение. Сейчас подождем минут, 10 минут давайте подождем и дальше поплывем. Только вот куда плыть, непонятно. О, ну вроде бы небо проясняется. Луна вышла из-за туч. Будем идти по звездам. Так, надо посмотреть на компас, кстати. Хотя нет, не на компас посмотрим, а на компас. Да, моряки его так, по-моему, называют. Так, где у нас тут юг, где север, запад, восток, что-то не пойму. Вот это да. Стрелка так быстро крутится. Как вообще такое возможно? Первый раз такое вижу. Компас сошел с ума, что ли? Ничего себе. Где мы вообще оказались? Гоша, может мы попали в этот, как его, в Бермудский квадрат? Слышал про это аномальное место? Говорят, там много кораблей пропало и самолетов. Ну, во-первых, не квадрат, а треугольник. Ну да, слышала про него, но нет, Бермудский треугольник это вообще в другом полушарии. Не могли мы там оказаться. Хотя, ладно, непонятно. Ладно, сейчас попробую разобраться, где мы. Так, Чичу, как там у тебя дела на палубе? Контейнеры все на месте? Гоша, что? Контейнеры? Да. Сколько там? 8, 9. Так, ничего себе. Это... Гош, кажется, у нас проблемы. Чич, что там случилось? Какие проблемы? Контейнер упал за борт? Да, нет, Гош, мне кажется, похуже. Ничего себе, Гош, тут какие-то эти щупальцы. Что, Чич, какие щупальцы? Ну, Гош, ну такие с присосками. А, присоски, да. Это специально эти присоски, чтобы прицепить на них эти контейнеры. Да, к палубе вот так, присосками, чтобы они не упали за борт, понял? Специально такое устройство, удобно очень, понял? Да, нет, Гош, я не про те присоски. На щупаль, а тут огромные щупальцы.
Может, тут этот, как его, осьминог, ну этот, кракен, понял, монстр. Что, Чич, какой кракен? Какой осьминог? О чем ты говоришь? Так, Гош, ну глянь за это, как оно, в иллюминатор. А, ну да. Щупальцы. Ничего себе. Так, спокойно. Чич, стой, не двигайся. Так, он пытается атаковать корабль или нет? Ну, Гош, не знаю, делает вид, он готовится, наверное. Готовится полностью, наверное, хочет полностью поглотить весь все наше судно. Так, что делать, Гош, давайте жмите на газ, ускоряйтесь, надо уплывать. Так, Чич, подожди, нет, двигатели перегреты, они сейчас не заведутся. Ждем еще минутки 2-3. Гош, сколько там времени прошло? Мне кажется, 3 часа уже. Эти минуты... Сколько? 2 минуты прошло? Вау, Гоша! Ты видел? Он поднимается выше или... Что он делает? Он пытается нас затянуть. Он слопать нас пытается, сожрать, Гош. Это этот осьминог, пожиратель, наверное. Так, Чич, спокойно. Бобби, как там дела? Двигатели включаем через минуту. Давайте ждем еще чуть-чуть. Гош, ничего себе, вот это да. Первый раз такого монстра вижу. Так, ну, мне кажется, один удар одной щупальцей может пополам разломать наш кораблик. Да, согласен. Ну, подождите, может он просто не поймет, что это такое. Ну, может он думает, что это кусок скалы какой-нибудь или айсберг. Хотя, да, он, наверное, пытается определить, что это за объект. Да, так бы он давно атаковал. Так, что, двигатель заработал? Так, давай, полный вперед! Так, полундра! Так, Чич, подожди, нет, полундра еще рано. Жмем на газ, ускоряемся. Все, выплываем. Скорость давать 50 узлов. Хотя двигатель опять перегреется. Ну ладно, что делать? Давайте 70 узлов. Сможем разогнаться. Гош, надо этого монстра как-то отвлечь. Я тут нашел какую-то бочку. Все, сбрасываю за борт. Так, нет, чуть подожди, какая бочка? А вдруг там какое-то машинное масло? Не надо загрязнять океан. Все, Гош, поздно. Уже полетело. Так, не знаю, поможет, нет? Гош, давай, жми на газ. Гош, он за нами, он развернулся, он перевернулся. Гош. Ого, ничего себе, Гош, я сейчас сказал, это кракен. Это огромнейший кракен. Так, он за нами погонится? Нет, вроде бы опускается под воду. Фух, вот это да. Все, повезло. Он нас не заметил, наверное. Ух, вот это да, вот это приключение. Ну мы точно в какую-то аномальную зону попали. Да, Чич, ты так думаешь? А мне казалось, это обычное явление встретить в океане корабль-призрак и огромного осьминога. Да не, Гош, ну ты даешь, это очень редкие монстры. Да, Чич, так думаешь? О, кстати, я тебя повышаю до капитана. Что, Гош, до капитана? Да, нет, ну большое спасибо, конечно. Но что получается, у нас на корабле 2 капитана? Нет, так не положено. Да, Чича, но только я капитан корабля, а ты у нас будешь капитан очевидность. Так, стоп, подождите. А что это? Что это там впереди? Это что? Это акула? Что за монстр опять? Так, тихо. Сбавляем скорость. Выключаем двигатели. Она плывет прямо на нас. Это огромная акула. Так, Гош, что делать? Сейчас будет столкновение. Все, она сейчас нас сожрет. Воу. Ничего себе, она проплыла сквозь корабль? Что это было? Где она? Да, она исчезла. Еще один монстр. Гош, ну ешь. Ну вот, пожалуйста. Подтверждение еще одно. Еще один монстр. Это точно какая-то аномальная зона. Вот это да. Чич, ты там в порядке? Она тебя не слопала? Да вроде нет, я тут на палубе. Не дает никак контейнеры собрать. Эти монстры мешают контейнеры нормально собрать. То этот осьминог, теперь акула какая-то непонятная. Акула-призрак была. Фу, так, ну что, сколько времени прошло? Часа 3, наверное, мы уже плывем. Пока что никаких монстров больше не появлялось. Друзья, я думаю, может лучше остановиться, а то мы сейчас так окончательно заблудимся и приплывем куда-нибудь в Антарктиду. Гош, как там дела? Компас не заработал? Так, чуть подожди, проверяем. Бобик, ну-ка, включи навигацию. Появился сигнал. Компас вроде бы работает, показывает север, да, север-юг показывает. Так, а ну-ка, навигацию включай. Да, Гош, пробую. Что-то
Что-то замигало. Да, есть сигнал. Отлично. Так, а что, отправим сигнал СОС? Ну, пока ловит сигнал. Или что делать? Так, нет, подожди, Бобик. Мы, похоже, уже выбрались из этого странного места, из этой аномальной зоны. Как ты там чуть говорил, Бермудский квадрат? Ну да, точно, назовем это Бермудским квадратом. Есть треугольник, а мы попали в квадрат. Бермудский. Или какое-нибудь другое название придумаем. Надо отметить на карте. Хотя как? А как отметить? Где мы, Бобик? Отметь примерную точку, координаты. И потом мы сюда еще, может, вернемся днем. И как-то надо более точные координаты определить этого места. Хотя, может быть, это все из-за шторма. Да, непонятно. О, тихо. Что за звуки? Слышали? Кажется, в трюме, да? Какой-то скрежет. И что это было? Гош, я не знаю, да, похоже, в трюме что-то какой-то странный звук. Похоже, это где-то в трюме, а может быть даже в машинном отделе. Неужели там что-то поломалось? Да, странный звук какой-то. Надо спуститься, посмотреть, а то вдруг там пробоина. Нет, Гош, не надо, не спускайся. Мне что-то не нравится этот звук. Вдруг в трюм забрался какой-то монстр. Так, нет, Чич, ну как это не надо? А если там пробоина, мы сейчас ко дну пойдем, утонет наш корабль. Нет, я спускаюсь, все. Сколько времени прошло? Куталин, посмотри на часы. Так, минут 20 уже. Что-то Гоши долго нет. Да, ты прав, что мне это не нравится. Гош, ты где там? Слышишь нас? Да нет, он не услышит. Так, что делать? Надо, наверное, кому-то еще спуститься. Да, давайте я, друзья, спущусь. Я сейчас быстро гляну, что там. Может, Гоше помощь нужна. Куталина, посмотри на часы. Сколько там времени прошло? Наверное, уже часа 2, да? Нет, Чич, только полчаса прошло, даже меньше. Да, полчаса, но все равно это как-то много. Что-то долго нет Бобика и Гоши. Ну да, сначала Гоша уехал, пропал. Теперь Бобик уехал, тоже пропал. А этот звук тоже не прекращается, да? Тоже звук. Шуткина, точно там какой-то монстр. Так, надо что-то делать, надо спасать Гошу и Бобика. Так, Чич, спокойно. Никакого там монстра нет. Сейчас я спущусь, посмотрю. Может, там действительно какая-то серьезная поломка. Оставайся здесь, смотри на приборы. Если вдруг что-то замигает, ну, сообщи нам. Все, я спускаюсь в трюм. Так, Бобик уехал и пропал. Сколько уже прошло, наверное, минут 20 или 30. Что-то непонятно, что же там происходит. О, опять снизу. Ну, точно там какой-то монстр. Гоша! Бобик! Куталин! Где вы? Так, ну да, они в трюме. Где они вообще непонятно. Ну там точно какой-то монстр забрался. Так, надо что делать? Ну надо спускаться. Так, стоп, я что, испугался какого-то непонятного монстра? Да быть такого не может. Да я тут только что с пиратами сражался. Потом с Кракеном, с осьминогом. Потом акулу испугал. Да, какой-то монстр. Может там просто какой-то червячок заполз случайно. Хотя, может, это червяк гигант. А какие еще морские монстры бывают? Надо заранее узнать. Так, все, ладно, спускаюсь вниз. Не понял. А что здесь происходит? Тихо, Чич. Сейчас будет самый интересный момент. Вы это фильмы, что ли, смотрите? А где монстр? Стоп, эти странные звуки. Это, получается, они с телевизора доносились? Да, Чич, подожди, тихо. Чем же все закончится? Давайте досмотрим. Да, Чич, представляешь, телевизор случайно включился. Ну или, скорее всего, там просто таймер был установлен на определенное время. Да, он включился, и громкость была включена на полную мощность. И поэтому эти странные звуки доносились из трюма. Ну а мы подумали, что что-то случилось, что-то поломался, или может какой-то монстр забрался. Но это просто оказался фильм. Ну, интересный. Да, сюжет тут запутанный, конечно. Давайте досмотрим. 15 минут, да, где-то осталось. Так, Чич, может, заглушь там двигатель. Давайте постоим, посмотрим, а потом дальше поплывем. Или давайте телевизор перенесем в кабину капитана. Согласны? Нет, Гош, подожди, немножко осталось. Давайте досмотрим, а то потом неинтересно будет. Так, все, тихо. Они, мне кажется, победят сейчас этого монстра. Да, я-то думал, вы тут с монстром сражаетесь или что-то чините, а они фильм смотрят. Ну ладно, давайте я посмотрю. Сюжет объясните, пожалуйста. Так,
быстренько, вкратце. Внимание, опустить все паруса. Чич, у нас нет парусов. А, ну да, точно. Ну тогда просто внимание, заходим в гавань. Бобик, Гуталин, приготовьтесь. Гош, как там у тебя дела? Помощь нужна? Я же все-таки помощник капитана. Не, Чич, все в порядке, сбрасываю скорость. И сейчас немножко развернемся и потом будем швартоваться. Да, Гош, отлично, давай. Чуть-чуть правее, нормально идем. О, Гош, подожди, а ты что, решил немножко подрифтить? Давайте как-то эффектно пришвартуемся. Да, Бобик, неплохая идея, давайте попробуем. Нет, друзья, подождите. Эффектно швартоваться нам не нужно. Нам спокойно надо доплыть, чтобы доставить все контейнеры в целости и сохранности. Так, кстати, Чич, ты там пересчитал их? Все контейнеры на месте? Все с ними в порядке? Да, Гош, сколько там? 8, 9, 9 контейнеров, да, по-моему, должно быть. Раз, два, три, четыре. Да, 9, Гош. Ну, один там, правда, открыт. Я же там одну бочку брал. Чич, подожди, почему открыт? Какую бочку? Ну, когда Кракен этот огромный на нас напал, помнишь, я говорил, нашел бочку. Но я контейнер просто один открыл, первый попавшийся. И взял эту бочку и сбросил вниз в воду. Ну, чтобы отвлечь этого Кракена, этого монстра. Так, Чич, подожди, а какой контейнер ты открывал? Какой номер? Подожди, сейчас посмотрю. 52, 21, по-моему, что-то такое. Стоп, Чич, это же контейнеры со слабительным. Ну да, там бочки со слабительным в этом контейнере. Ну да, вот это да. Ты что, получается, Кракену сбросил бочку со слабительным? А что, если он ее съел, проглотил? Так, это получается у него сейчас, наверное, на ближайшие сутки будет одно очень важное дело. Да, Гоша, важное. Ну, ничего страшного. Может, это ему пойдет на пользу, и он потом не будет пугать корабли мимо проплывающие. Так, все, Гош, отлично пришвартовали, супер. А ты прям уже все, настоящий капитан. Фух, ну, мне приключение понравилось, друзья, а вам? Да, мне тоже. И мне тоже. Давайте потом в следующий раз тоже станем моряками на неделю или на месяц. И будем ловить рыбу и путешествовать. Да, Бобик, отличная идея. Но теперь, когда груз доставлен, можно немножко отдохнуть. Фух, все, поехали.